Давай еще раз. Как ты, это я, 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 ты это, продаешь машину? А ну, давай. Честный обзор. Короче, такой рыжичек. Их тут дохера таких по кузову. Тут трещинка. Тут тоже некрасиво где-то, видно, притерлись. Потом, потом, потом. Здесь мы подкрасили. Видно, плохо подкрасили. Тут вообще краска потекла, и шпакло не дочищено. Так, это из моментов. В целом машина хорошая. Серый тоже не дотер, видно с подкраски, с подлака. Вот эти вот моменты вообще ужасные. Потом. дверь это не открывается. Сидушка разорвана. Видишь? Ага. Потолок заклеенный. Потолок мы пытались подклеить, но на нем пятна видно. Это жестко. Так. Дальше масло с клапанной крышки течет. Когда прогревается, тяга пропадает, жрет 16 литров. Это все моменты. Нет, есть еще моменты. Ладно, полез. А так по технике по всему все издавая хорошая машина. Той самый долгоочекованный вечер, когда Малыха уезжает. Жду ребят. Вчора хлопці подивились на машину, кажуть, що все сподобалось, все добре. Через 15 хвилин будуть на місці. І, в принципі, що це початок нової та цікавої серії, а машина уїжджає. Да, на заправку, кстати, хлопці одразу сейчас наліво і ще раз наліво. То есть, никто разъехаться тут не может. 1700? Да <свист> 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 нет, спасибо. Смачно. хлопцы кушают. А у нас прекрасная нас старалась вчера. Что вчера произошло? Школу продали. Школу продали полна, чтобы вы понимали, все полна торба грошей. Камера не тряси. Напишите в комментариях. Нормальная камера и трясу Короче, полно торба грошей. Сейчас перекусим, то будем -то шукать. Да? Варианты есть? Угу. Все, сейчас будем жестко торговаться и. Жестко торговаться, угу. ехать, забирать, сейчас автопарк забьем, тут короче, свободных мест. Не будет. Вот, свободных місць не буде. Все, а я пішов свою літашку хавати. Пожелайте мені приємного аппетита. До скорих встреч. Друзі. Насамперед я перед вами дуже сильно вибачаюсь, тому що дуже часто затягую з виходом відосів своїх. Але я ніколи не затягую з обслуговуванням свого автомобіля. Для цього я вибираю бордаль. Якісна олива, яка підходить для будь-яких дизельних, турбованих бензинових газових двигунів з високими показниками якості. Ця олива виробляється в Бельгії, що ще раз каже про її високу якість. Підробок не буде, тому що ви купуєте товар безпосередньо постачальника. Силки на всіх постачальників я залишу прямо в закріпленому коментарі в описі під відео. Да-да, і чуть не забув, за моїм промокодом Корч ви отримаєте знижку у 10%. Блять, я застряв по боку. Коротше, розповідаю, що у нас тут відбувається. Сиділи, та що а? То я підписниками спілкуюсь. Е, сиділи, коротше, там от в кабушеті, вибирали машини. І тут якось неждана, негадана наткнувся на такий варіант. Покажу вам зараз прямо. Вот так вот, как есть. 1350. Хочет. Машина с нюансами. Точнее, хотели. Человек сам за себя поторговался. Каже, за 900 приедьте подивіться. Власник за кордоном, доручение у меня. Думаю, что бы не. Сейчас едем, будем дивиться. Вибачайте, камерой трушу, бо трусится рука. Вот такие вот дела. Сейчас выезжаем на новенькой садиной машине. Как раз покажу вам тачечку. Уже настав час показать подписчикам, что ты себе придбал. Вот ну, же такая перекупская душа, что ты ее уже готов продать, да, наверное? За, заски. Не за сколько? Не знаю. Ой, все, не знаю. Так бы сказал бы, уже кто-то бы позвонил бы, написал бы. Короче, купил себе, приезжаю вчера. Вот такая вот лайба, ни Это уже киномарка, что ли? Я в таких даже не разбираюсь. Молодец, Санечек. Ладно, сам продал, купил такую машинку. Короче, приїхали на місце, на місце трагедії. От що ми маємо. Ну це короче, не страшно. Но тут дверей нема. Арок взагалі нема. І тут взагалі теж нічого немає. І цього не було видно на фотографіях. Плюс, всього дирка в дніші, тому що запотівша вона з тієї сторони. Салон. Не видно, але він розідраний к чертям собачим. Ну, короче, на одной живой детали. давай это я вам сани на лицо подсниму. Что ты думаешь? Да <таспорщик> <таспорщик> я ничего не думаю. <таспорщик> <таспорщик> я думаю, зря время потратил. Ага. Ну, не за что даже зацепиться на ней вообще. Не за что, согласен. Зацепиться не за что. Ну, зато кажуть по технике, более-менее. Можно без ключа в нее попасть. Да? Я от двери отогнул все. и тупой. Да, вот так и отойдёт. Не трогай её. еще такой нюанс. Может, побачить. Монтажная пена на дне. Ну, может не. Если бы хотя бы комплектация какая-то была. Хоть что-то кроме газика. Да. Поехали дальше контент начинается, да? На, стеклоподъемниках, но без кондера, да? Что мы сюда приехали, хлопцы? По пути до дома. Оптом, там, да? Есть два варика вот таких вот с фирмы. Весь день намагались дозвониться сюда, але не смогли. Короче, и одна, и другая. Я бы такие бы еще две забрал бы. Интересно, если сказать опт, реально. Будет звонить, какая-то. Я понял. Ну, давай этот, звонить. По закатам. Так у нас не хватает на 2. Если вам надо вступить, 4300, ему сказать. Значит, за 4300, за 2 вообще да. сейчас бы все поедем Скажу на лайбу. Больше. Я растирался, что смотреть, куда это? Куда сотреть? Да, да, да. Саня, откроешь? Дверка. Не открывается. Потолочки нормальные. Вот тут а это и стакан мне не нравится ну во-первых что она вся в мелких моментах ребята я же говорю mm -hmm. они одинаковые да. вот просто вот плюс минус все одинаковые Но стакан это сами понимаете я тебе отдаю гривны считай сколько гривен там yeah. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep Wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously and I don't really Go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do. наконец-то наши подписчики... Петпыщицы... Наконец-то наши побачат светло. В предыдущей полсерии снималось в темноте. Днище. Первым делом. Катализатор есть? Оставь. А? Дно Е? Дно Е. Но Е. Да хорошая, но, Ну, тут да, чуть-чуть. Моментик, и цим требу буду подзаняться, наверное. Но это не точно новый, Смотри, бензофильтр. Ты довольный? Да. Я тоже. Да. Команда. Команда. <laughs> давай давай, давай. Ну Нормально. что, день прошел, не зря? Да. Да. Хорошо. Буду чем заниматься, я на три дня пропадаю из вашей жизни. Как всегда. Приехал, камерой помахал, и там Занимайтесь, да? Порушки варите пока, я приду, чтобы все было готово, так? Ну да. Знаете, да, что делать? Знаю. Ну все, то делаю. Паром-пом-пом. Уже снимай. Коротше, три дні мене тут не було, що тут зброї. видаєш, хлопці, в курс діла. Та що ми спробували наклеїчки, з ДРТ виходить, машину одну продали. Ага, одну машину продали, так. Да? А так, в принципі. В невеличкий плюс. У знайомому була можливість продати оптом і розрив за 4800. Отакий от, от. По дню вам покажу. Ще один корчик у нас був, це ви пам'ятаєте? наклеечки снимается наша основная задача зараз буду нагреть это все снять поснимать машинку полирнуть порожек вот тут Ого. а она точно как нова на 10 долларов от машины отпала короче заделать тут порожек заварить низ покрасим и все будет шикарно вот так вот воно все снимается Потом, пацаны, кажут, это все дело, можно полежать. Ну, я тоже так думал, можно буду полежать. Саня, а ты что? Все классно. Одна осталась, да? В два раза меньше машин. В два раза меньше работы. Вообще сегодня, чтобы я в кадр не попадал. Или... Да. Не Короче, Саня не выспался, бы всю ночь прятался от шахедов. Так же было, да? Понял. Вот такие вот у нас порожек, прямое включение. С первого. Рездво сегодня, люди працюють, все нормально. Нема часу святкувать, треба работать. Он такой тяжеленький. Металл, что-то есть там трошки. Не знаю, три человека, газовый баллон, резонатор, все этот порог. Так я все-таки сзади, да? Ну да. Это человек, у которого сегодня день, день рождения. Санечек. Ну ничего, тут место для ног даже есть. Место для ног да есть. Да. стой, стой. стой. Поздравьте стой. сами с днем рождения в комментариях. Всем привет. Всем, всем привет. И ценный початок новой серии. Камера не тряси, бабуки. Тримайся. П -п Підписники дуже жа жалуются. Это не а какое колесо у него не крутится, знаешь? Запасное. Молодец. Не Сань, вообще на другой стороне надо ездить, ты знаешь? Так на знал. Я <laughs> кто, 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 что скажет там про вместительность Ланоса? <саспорядочный> Газовый баллон, порог, этот, наматиз, резонатор. Все помещается. Скажи, я самая лучшая машина. Еще Саня поместился сзади. Шикардос. У нас, как завжди, немає світла. пацаны на генераторе работают, тут, вот, покажу, у них тут полно работы, как завжди. Не дивлячись на то, что резьбо людей Дай валом. Ну, мужики из дома валять на выходных, чтобы что-то поработать. Более что дома делать, света нема. А я вот занимаюсь такой вот фигней. Снимаю остатки клея. 647 расчинником. Тут наверное, 650. -й. В принципе, неплохо. Набагато лучше, чем антисиликоном. Ну и краску он, слава богу, не растворяет вот так вот. То есть я занимаюсь, потом надо будет фен брать и высушивать вот этот, ну, греть и снимать вот эти все буквы. Пацаны и у них все нормально получилось. И вот занимаемся таким вот манипуляциями. Все жужжит, компрессор, вы бачаете за звук. Треба, короче, правильно нагреть. Ну, блин, одной рукой оно даже... С двумя руками даже делать неудобно, еще и вам снимать, конечно, это такое. я машина. Така. Okay. Дуже довго реально. Це ну, трэш. Уже скільки? Два години десь, так? Десь два години з самого ранку і вчора дерли, і сьогодні вже троєм дерем. А ще пороги треба варити. Коротше, я не впевнений, що ми її в цьому році взагалі зробимо. Прошло три дні. Два дня. Два дні. Ну реально Забіда. нелегко, так? Да? Ну зато, диви, яка білесенька, гарнесенька, с всех сторон. И тут крыло, ну глянь, торчить видно. И тут хорошо, и тут хорошо. Ага, сейчас порожек осталось. И, и тут хорошо. I want to be the best in the game, invest in my name, check no restraints. I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought, I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are around. This is war with the enemy. Think that it was meant to be living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most of festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. All I got is working, never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic. With this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Still oh. To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat him. Make mistakes real fast, then you learn how to beat them. If you Да, но... да, скорее всего, новогодняя серия не выйдет до Нового года. Не выйдет? Нет. Давайте С... я буду делать вид, как будто это уже серия после Нового года. И сегодня 1 января. Просто дуже чем богато. 1 января. А мы работаем. А мы уже працюем. Да, да, да. Коротше, розповідаю вам, хлопці, це вже наступний день у нас. Весь день ми займалися порожками. Ну як весь день я прийшов, приїхав після обіду. Отак оце це все підшпаклювали, тут зробили, осталось задуть бараном. Багато мелких моментів їх знімати немає. знімати не було сенсу. Тому я її не знімав. Зараз коротше, ми задуємо її бараном. І треба поїхати ще за фарбою для этих вот моментів. Підфарбуємо її і як поїде, як поїде, так? Да? Бомба, серий вже напоготові. Саня настраює компресор на победу, на перемогу. От задуваю бій слідчі кадри, коли вона вже гарненька буде. Дуже дуже багато дрібних моментів, не бачу сенсу це все показувати. А ви підпишіться на канал, поставте лайк. хэппи тысуется, да? Ну, пожалуйста. Дуже реально треба. Давайте ходить нас отвлекать. Сергей. Бачишь, вот через сайт снимаю. Вы поставьте лайк, а я буду их отвлекать дальше. Красота. Красота. Я а так от целый день работаю для того, чтобы вот, так вот, за пару минут дать не задуть, дать не жару. Зачем сделать? Не надо было пеной забудь. И сюда и Напишите в комментариях, какие мы хренови на самом-то деле. Вы любите описать, какие мы хренови. Сами никто не робы, а остальные хренови. Все не нравится. То камера трясется, то на троих мы сотку делим, нехер делать, то мы пороги не так парим. Приезжайте, показывайте, как надо делать пожалуйста. Кому не нравится, приехали, взяли в сварку, болгарку, показали пример. Мы отснимем все красиво. И поделимся с вами стопочкой. Это точно держать не надо. Привет. Свару я Холодно. Холодно. напередодні нового року це 30 число у нас. Новий год і отака от лайба я її, кстати, їм ще не показував нікому білесенька, гарнесенька, не гнила, на гарних порожках на колпачках. Залітаю в продаж і що. І вже майже вже їде. Шикарно. Ну коротше я її зараз відгоняю до вас на СТВ, да, там підійде десь около обіду. да, часов в 11. Так сказать, постоянный каптовик. <laughs> Были бы когда-то такие ребята, постоянные каптовики. Ладно, ладно, Кстати, я про ребят рассказываю. Мы таки познакомились. продали им Сталином два Ланоса и теперь вот что из этого маем. Вообще, Короче, о 12 годині повинен був приїхати э, хлопчик, подивитися її. Зараз 11, він вже на місці, хлопці мені телефонують, давай, давай. Короче. Так що отак от новорічна суєта. Ніхто не хоче надовго затримуватися. Быстренько діла зробили, деньги на капот та поїхали. Ну, зараз подивимось, чи сподобається йому машинка, чи ні. Але приїхав за нею аж з самого. Откуда то приїхав. -то? З Полтавської області. Что там, зачекалися? <laughs> да, здорово. Так я что, на 12 же договаривались? Да, на 12 я раньше же написал. Да? 6, 8, я понял. Ну я извиняюсь, Дуже сильно. Пойдем. Капот дернуть. Так, всем

там крыло то что все делалось честно кажучи, честно даже приезжали с вчера приехали одни что-то посмотрели и этот, говорит, это единственное на которое они Каждому пошить, кто у первый. Да, 2700. Ну, бывай, Бывает, бывает. сразу, да, заготовил. Думал, полтиречек доставать или сотку, да, потом. 28. Все, всех с Новым Годом. Спасибо, Спасия. Спасибо, Здорово, да. До свидания. До свидания. Всем спасибо. Всем. Да, до встречи в наступных сериях. Секс добро.